Всем привет, с канал Микинкила. И сегодня мы будем делать мега взрыв, то есть или мы будем спички нарезать и потом их сожгем, так скажем. стаканчик. Мы нарезали головки от спичек. И на это ушло целых 3 коробка. Вот представляете, мало очень спичек. На донышко просто. На это 3 Даже чуть коробка поменьше. ушло. И вот у нас много опилок. Еще куча туда улетели. Очень большая. То, как мы зажгем, мы будем делать костер мини. Тоже будет клево. Подальше. Ну, видите. Давайте пробуем. Эй! Что-то ничего не горит. Вообще ничего. Ты не туда кидаешь. Вот, народ. Стакан. А как тушить? И вот, что у нас получилось. Как он потушится? И теперь мы сейчас... Мы камнями это сейчас... Вон земли быстрее притащи. Камнями. А, нет. Земли тащи. Тащи бырей земли. Бырей. Хотя тут огонь уже маленький. Классненько так. Подручный! Давай еще. Давай еще тащи земли. Но не загорел. Да. Бедный стаканчик. Та-дам! Был целый, так скажем, стаканчик. Стало вот что. Оу. Куда делся Как грустно и печально. Куда делся оставшийся стаканчик? Давай поковыряем. Тебе тоже страшно было? Я очень сильно испугалась. Я сильней. Дай какую-нибудь палочку. Зачем? Пошевыряться, где там стаканчик? Вот. Да. Куда делся стаканчик? Вот. Он горяченький. Ай, горячий. Вот что получилось у нас. И мне позвонили. Короче, Всем удачи и всем пока. Сейчас вторую будет часть. Еще раз всем привет. Мы снимаем уже. Вторую часть этого огонька. И мы будем сейчас просто делать костерчик. Мы с собой вот сейчас Отодвинь землю, а? взяли А то еще она проплавится. землю. На всякий случай, А тушить. что? Вон еще 2 куска. Ну ладно, давайте продолжим наше мучение. Что-то, мне кажется, ничего не загорится. Ты куда кинула? Что-то горит. Вот, начинает гореть. Только плиз вот так. Школа учения. Доктора. Что-то, мне кажется, будет скучно. Ну, скучно и не скучно, какая разница? Огонь это всегда хорошо. Ты что ж он за мной такой? Когда разлетелись. Короче, сейчас подождем, когда это все разжгется, и я это все хорошенько потушу. Мне кажется, кто-нибудь сейчас пожарных вызовет. Да, у нас мне тоже так кажется. Короче, сейчас этот коробок еще прогорит хорошо. Все, можно тушить. Вон, бери еще вторую землю. Что ты делаешь? Сейчас бы отлетел прям. Вон да, еще потуши. Все. Кинь еще, а то дым вон там. Все, народ. Да дым идет. Вот, все, мы с собой все потушили. Потом мы за собой еще это все уберем. Нужны свиньи какие-то. Ну и вот,
Сейчас зальем немножко водичкой. Ну вот. Все подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и Всем пока. Пока.